Командир полка Днепр-1, полковник полиции Печененко Вячеслав Петрович. Полдне Пародин с 2014 года, практически два года, уже выполняет непрерывно службу в зоне АТО. Даже с учетом того, что нас в прошлом году как подразделение МВД вывели с переднего края, мы продолжаем выполнять функции как подразделение особого назначения в зоне АТО. Наши подразделения находятся в Артемовске, в Авдеевке и в Мариуполе. В данном случае наше подразделение, которое находилось в Авдеевке, было задействовано для обеспечения охраны и безопасности взрывотехнической службы МЧС Украины, которая разминировала территорию вокруг Абдеевского коксохимического комбината и, в частности, наш раненый боец Николай находился в группе в группе прикрытия саперов и во время разминирования, скажем так, услышал, как сработала растяжка, которая была сделана из ручной гранаты РГД-5. Подал вовремя сигнал о том, что сработала растяжка. Все, которые находились, люди вокруг него вовремя легли. Но так как он находился ближе всех. И позже всех упал на землю. Весь разлет осколков принял на себя. Благодаря тому, что он находился в средствах защиты, личной защиты, это каска и бронежилет, его посекло осколками только открытые части тела. Рука, нога и там часть спины. И слава богу, что жизненные органы не задеты осколки, которые можно было из его изъять, были изъяты. И сейчас его жизни ничего не угрожает. Он будет проходить лечение в больнице и, надеемся, в скором времени станет в строй.